Запись. Фотографии, Максим, фотографии. В ногах, правда, мое. Точно, точно. Николай не Но, да хочет. Ну, а не хочет. Что-то не мерзли, что греет. закален. Да, что? Да, показывали несколько раз. Ноль. Ноль. Сто двадцать. Сюда идти, да, сейчас я у нас выписка перезвонить. Так, Три, четвертая. Перезвонить, бы я регистрирую уже можно. бабушку давай. Кто там? Бабушка. Бабушка. Людмила Семеновна. Психо Про бабушку. Семеновна. И кто еще? Дедушка. Дедушка. Николай Иванович. Николай Иванович. Дедушку. Святослав Иванович. Дедушка Святослав Иванович. Кто еще? Все? Дядя, тетя? Дядя, да.

Здравствуйте, Иван. Здравствуйте. За кем вы приехали? За сыном, за Владимиром. Дата, рост и вес. 10 ноября 2014 года, э, рост 56 сантиметров, вес 4, 4, 4 килограмма 400 грамм. Экзамен опытного факта вы сдали на отлично. И еще за кем вы приехали? За женой. За Какая чь? она была? Людмила Николаевна, самая прекрасная девушка в мире. Встречайте, самую прекрасную девушку в мире. Целуйте, -да -да -да. обнимайте, Дарите цветы. Благодарите за счастливое отцовство. Спасибо, тебе за судочка. Давайте затечадим счастливые взгляды родителей. Внимание на подоброво. Цветочки поправьте. Я вас поздравляю. Спасибо. Папа, честь кого назвали Владимиром? Почему сына через кого-то или на семейном совете? На семейном совете. На семейном совете. Владимир Иванович звучит. И прямо сейчас встречайте виновника торжества Владимира Ивановича. Владелец мира. Вы да. вы а вы эти а минуты подойдите кто-то, поблагодарите. Ой, поблагодарите мир персонал. Владелец <Владимирь> мира. В жизни вашей семьи произошло долгожданное событие. Ваша жена Людмила явила на свет вам наследника Владимира. Поскольку он еще маленький, мы вручаем ему первый в его жизни документ. Это паспорт малыша. Давайте запечатлим. С паспорта малыша. В этом паспорте впоследствии вы запишете первый его супер, первый его шаг, первое его слово. Я думаю, оно, конечно, будет мама. Скажите, что вы хотите пожелать в этот день вам своему сыну? Чтобы он рос здоровый, и сейчас самое главное, не болел, радовал нас. И был самым счастливым мальчиком в мире. Очень хорошее пожелание. А что пожелает мамочка? Здоровенький, спокойный, рос. Давал родителям немножечко поспать. здоровенький. А в этом зале находятся для вас близкие, дорогие люди. Все приехали. Бабушка Татьяна Николаевна, подходите, поздравляйте. Любуйтесь внукам. Еще не терпится, то и Владимиром мы Не стойте, оставайтесь на месте. Все оставайтесь на месте. Вставай. Вставай. Людмила Семеновна, подходите, люблю с справнучков. Бачите, какие вас дети подарили вам правнука. Спасибо. На. Ну не надо.

да, ставите, ставите. Я очень И все снова. Молодец. Поставим вас. Так, Вы и, и И, и, друзья. Становитесь. Становитесь, и также в зале находятся друзья. А дядя, Дядя. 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 Так, Ваня. Да, потому, Ваня. очень хорошо произошло. Все костей, я думаю. Самый лучший диск. Та-дам! Поздравляем! На Максима Да не только на Максима, да. О! Так, сейчас, минутку, да. На минут... Две секунды на Максима. Отлично, есть на Максима. Сейчас еще. Так. Есть? Да. Есть? Да. Есть. Да. Спускайтесь. Отлично. Так.

Вот чему можно научить ребенка такой папа, который язык показывает? Ну зачем

О. Владимир Владимир О. Иванович. Владимирович. О. О! Ты щебра? А, это трошки все, Хай. Можешь что-то сделать из этого видео. Прекрасно. Так, едем. Ну, красивые цветы. Голодный бум не плакал. Кто? Хлопчик, а. Что разрешается в Министерстве культуры ввозят? Что разрешается? Mm. -hmm. Ну, а что не разрешается, ты до него обратимся, если надо. И Ларин, сегодня надо познать, что он Ларин Сашку. Mm -hmm. Если пластинки ты будешь брать, им надо, чтобы и как раз на поле. Ой, то я сюда. кипу была, Прекрасно было. Ну, и скажешь, какие там пластинки, и что там. Да, Thank Так mm, ты Це Ваня. — А ти не брал Нічого не брав, такие телефон, бля. А слухай, ж, мы записаны мой обильный Максим. Тебе можно забыть, звонить и... Я как собаку себе. Машина. Забудь. Сейчас, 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 выживаемся. Сейчас я потом купила специально из антибатом. документы.

что все, мама там? Нет, это плитку делают. А, плитку на куски разрезают. Вот как будай Галли, дорожка. А, а, дорожка сегодня, чтобы тети шарики К, к в специально, чтобы я очень везде ездили Да. На коляске буду ездить, как коляске. Да, делают дорогу в жизнь, Вася, чтобы выезжали, выезжали. правильно, все, пусть задумываются, пусть боятся. Да. Правильно. Да, пусть боятся.